Вот установил крышку на мотор. Получается, она угол калашматит. Не знаю, на видео видно, слышно. Нормально. Дрожит. Нормально. Дребезжит. Газанешь, когда вроде ничего. Ну, так смотрится. Пойдет, короче. Меня не особо напрягает этот звук. Но думаю, может быть, снять ее, проклеить чем-нибудь. Ну фиг знает, там температуры высокие, будет ли оно держаться или нет.